Друзья, всем привет! С вами магазин автозвука LifeSound. Как вы нас просили, собирать системы, ставить их в тачку, показывать, как это работает. Сегодня мы именно это и сделали. Друзья, сзади меня стоит Веста с аудиосистемой за 28 тысяч рублей и громкой и мощной аудиосистемой. Друзья, по традиции, конечно же, мы не можем обойти мимо розыгрыш. Именно вот эти вот аватары МТУ-61, которые уже стали легендарными, вообще хитом продаж, мы разыграем. Нужно будет подписаться на наш канал, поставить лайк этому видео и оставить комментарий. Максимально простые условия. Друзья, пожалуйста, если не сложно вам, поделитесь этим роликом с друзьями, нам будет очень приятно. Ну а розыгрыш мы проведем в 20:30 по МСК через 2 недели после выхода этого ролика ровно. Так что, друзья, ждите, рандомом будем выбирать победителя этих прекрасных динамиков. Ну а мы будем сейчас начинать и показывать, как эта Веста играет. Друзья, давайте начнем с питания. Что же менялось в этой машине? А в этой машине абсолютно ничего не менялось, потому что данная система абсолютно подходит к штатному питанию автомобиля, то есть никаких замен с генератором, аккумулятором и так далее не нужно. Просто используем нормальную медную проводку и никаких проблем у вас не будет. Так, теперь первое, это фронт. Что у нас здесь стоит на фронту? Это те самые аватары МТУ-61, то есть за которые я вам говорил, которые очень громкие, очень интересные. Почему именно мы их поставили, да, эти динамики? Потому что, друзья, уже снята куча обзоров. Этих динамиков просто продано сотнями. И очень малое количество брака, очень хорошие отзывы и отличная громкость. То есть качество звучания, громкость, баланс офигенный. Есть ссылочка, вы можете послушать, как они играют в стенде, перейти посмотреть. Вот тут мы снимали, всем показывали. Не хотим мы опять обговаривать их конкурентов и так далее, потому что их много. Все уже здесь сделано, переходите, смотрите. Итак, именно в штатное место они через проставочку красиво вставили у нас здесь на двери. И мы поставили шелковые твиттеры Oris GB T28 в уголки зеркал, вот сюда, вот штатное место, где у нас, получается, завод ставит штатные пищалки. Но в этой комплектации их не было. Друзья, давайте посмотрим теперь, что мы поставили в багажник, что за сабовое звено стоит в этой тачке. Итак, это обновленный Machete M12D2. Что же с ним стало, чем же его обновили? Поставили зеленый колпак, зеленую шайбу, то есть из технических характеристик с сабом ничего не произошло. Он просто стал дешевле и доступнее, да, то есть он 4890, когда он стоил раньше 5,5, где-то вот так вот. Также мы поставили ящик на трубе, на зеленый, что гармонично сочетается с колпаком мачетовским. И при этом, друзья, у нас еще осталось место в багажнике до хренища, то есть мы еще можем возить всякие безделушки, сумочки и так далее. Почему не поставили Machete Lite, допустим, да? У этого саба номинал 350 Вт, и тот усилитель, который на него сейчас стоит, он практически впритык. Человек захотел в будущем этот сабовое звено более улучшить, то есть поставить на него моноблок, что можно будет сделать и еще больше получить баса, и получается улучшить так свою систему. Друзья, можно в принципе сюда и поставить Machete Lite, если у вас совсем там денег впритык в эту систему, и на этом усилителе она себя будет нормально вести. Давайте посмотрим, что за усилок. Друзья, ну а что же у нас все это дело усиливает? То есть наше сердце всей системы — это аватар ABR 360.4. Я думаю, что не стоит рассказывать вам про этот усилитель, потому что это уже легенда. То есть этот усилитель за свои деньги отрабатывает на полную. То есть вообще его стоимость 4990, и при этом мы получаем мост в 360 Вт. Да, что как раз таки впритык с нашим сабом. И получается еще 2 канала по 90 на каждый динамик из нашего фронта. Смотрите, здесь что мы сделали. Здесь у нас полностью медная проводочка, аккуратно он стоит на спинке. У нас вся получается акустическая проводка — это медно-луженый, самый топовый кабель, который только можно найти. В эти деньги мы уместились, получается. И у нас 8 гейдж стоит на питание. Этому усилителю данной проводки вот так хватает. Друзья, голову мы выбрали именно Пионер. Да ты что ты ломаешь кадры мне? Раз, нормально? Вот так. Так этот прожектор ты не представляешь. Раз. Друзья, голову в эту машину мы выбрали двухдиновый Пионер. Это обычный бюджетный, дешевый, то есть, да, двухдиновый Пионер. Называется он MVH G210BT. Основные функции, которые нужны были человеку, это камера заднего вида, которую мы установили, и получается нормальный качественный звук. Здесь мы на нем только можем настроить
сабвуфер, к сожалению, нет полноценного фильтра высоких частот, но эта башка позволяет дать нам хорошее качество и, то есть, камеру заднего вида. Это все вот тут работает просто, включили заднюю скорость и все красиво, классно показывается. Вот, этой головы, в принципе, достаточно для такого бюджета, чтобы мы разрулили на ней только саб, а наши динамики мы полностью раскачали именно на фронте. То есть фильтром высоких частот мы все порезали, хай-пас на усилке. Конкретно вы можете посмотреть, как настраивать усилитель. У нас есть видео, друзья. Мы рекомендуем его посмотреть. Вот здесь вот будет ссылочка, поэтому переходите, смотрите, как настраивать, кстати, данный усилок. Ой, ебать, сейчас Нурминского. Бандиты заценят. Багин на делюге. Серьезные ребята сзади в кожанке. Подруга садись рядом, поехали ко мне. Валим на гелике. Багин на делюге. Серьезные ребята. You look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Hey, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Hey, Macarena. Aight. Hey, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Hey, Macarena. Aight. I found a spot, then I post up. Bitches wanna know if I'm single, tell her yes, sir. And I see you dance on the gram, tell her shake some. I ain't even gon' lie, I'ma eat. Ловим на лету, дело доведу. Все мы на виду. Я ведь тоже не был в курсе, где твой враг и друг. Время сузит круг. Деньги пусть идут. Деньги пусть. Район забытых годов. Салон наборных типов. Красиво жить не запретно. Что ты вообще готов? Снова острее шипов. Ранен, но не убит. Неверный, чтоб навсегда. И корпус ты больше срубить. Я хочу лава не в кредит. И куплю маме новый гроф. Пиздец, у нас аппетит. Люблю беши, люблю. Друзья, я думаю, это успех. За 28 тысяч собрать вот такую вот систему, при том условии, что головное устройство там стоит 8 тысяч, друзья. Это реально круто. То есть баланс, качество, громкости, надежности системы здесь абсолютно вот так вот, ровный как горизонт. Поэтому, друзья, если вы хотите приобрести данную систему, ссылочки будут в описании. Полный комплект мы, конечно же, отправим вам бесплатно, без всяких проблем. Главное, чтобы в вашем городе была транспортная компания, которая займется перевозкой груза. Все вопросы замены штатного головного устройства и так далее вы можете задать нам в ВК по ссылочке. Переходите также в наш Инстаграм, подписывайтесь в Инстаграм, ВК, в наши соцсети, потому что там куча информации, которая не залетает на YouTube. Мы постоянно ведем свою деятельность там. Вот, друзья, подписывайтесь. Не забывайте, пожалуйста, про розыгрыш, друзья. Чтобы участвовать там минимально, самые простые правила. Вам нужно подписаться на канал, оставить комментарий под этим видео и поставить лайк ему. Все максимально просто. Подпишитесь, нам будет очень приятно. Если вы еще поделитесь этим роликом, вообще вы будете красавчиками. Всем большое спасибо за просмотр. С вами был LiveSound. До новых встреч.